Ребятам за сезон они молодцы. Сделали еще шаг вперед. Мы выиграли досрочно чемпионство. Это дорогого стоит. Нам надо сейчас перестраиваться, настраиваться игру на Шахтер. Это принципиальное дерби. В любом, в любом случае, любом случае чемпионат не закончен, мы должны быть в тонусе. естественно, готовиться уже к Лиге чемпионов. Вы костюмчик подбирали под шампанское? Я подбирал, чтобы не так видно было. Но сейчас будем, сейчас будем душить и просить у них форму какую-то. Скажут, Калитвенцев вчера подарил надежду в Киеве стать чемпионом. Мы хотели в Киеве стать сам. Ну, мы, конечно, приятно было неожиданно и я считаю что ребята заслужили этим своим своей игрой отношением к каждому матчу естественно обидно что мы вылетели из кубка но такой есть футбол стать за три тура чемпионами это очень приятно